Сегодня вы поломали забор. Можно было завтра подойти утром пообщаться. Можно... А мы а уже приходили мы общаться. Мы, в мы к вам обращались Бат в субботу. Здесь вы нам не предоставили будет. никаких документов, разрешающих это строительство. А вот строительные ограничения в они должны идти? По моей информации, должны идти. На которых указывается, сколько должно быть расстояние соседнего дома, Красный. То есть все строительные... С неба. Я... я занимался оформлением документов на начало строительных работ. В свое время, да? И мне выдавали к этому дозволу эту бумажку, называется культурно-строительные ограничения, в котором прописывалось сколько там метров до соседнего дома, сколько там... Ну, то есть вот все полностью... Может быть, такое есть, это если, скажем, это, я это захожу в строительство вот, в тот район, который уже 20 лет в вот, а если мы устроим микрорайон, и мы по мере сдачи домов свой забор переставляем, какие у него могут быть ограничения? Как называется? Я конечно извиняюсь, э, как может замовник удивница самостоятельно изменивать у удозли на будивальной работы. Самый главный вопрос – дозу на початок будивальных работ. Вот эти все, которые бумажкой они показывают, это, документы от застройщика. Он нам любые документы может там дать. Экспертный высновок – это то, что Лика сам себе сделал. У нас был проект на один микрорайон, на весь. Окей, Он прошел экспертизу, все, на него выдали дозу. Потом поменяли проект, вместо свечки поставили okay. Мы сейчас определили, сделали, что его не Нам вадим. дали позитивный Следующий вопрос. Общественные слушания проводились по изменению да. забудовы этого микрорайона? Они должны проводиться. Я считаю, что если, вот, скажем, строить дом вот там внутри, вот, то там надо провести. А изначально эти там нужны громадские строительства? А если мы зашли строить на силу, вы что было Подождите, слух. подождите э, громадские слухания нужны, когда дом строят? Если это уже там, где-то где построено, прямой. Тогда, новое строительство, громадские слухания нужны? Вы неправильно задаете вопрос. У кого спрашивать, если мы строим полностью новые микрорайоны? Здесь поле было. Вы считаете, что они не проходили? Я вам хочу сказать, что они проходили. Никого не приглашали, но они проходили. Так вот, когда э, вносятся изменения в план застройки микрорайона, они должны пройти по-новому, потому что совсем другое предлагается людям. становится возле края, где, где стройка, да, вот эти котлованы да. вот. да. являюсь... ты, ты являешься, да, ты бежишь на команде, это будет край э, стоит. А я буду вот от дома делать земли. Да, здесь все да, это конец не наверное давай подойди ближе к, к забору мы сделаем э, два это ну Два размера делаем Смотри. Вот это расстояние от э, фасада от фасада до э, до бровки. Э, 6,30. 6,30. Так, что у нас там? Дорога, да? И вот наш дом идет. То есть вот этот 14,6 участочек мы замерили. Так, здесь у нас метка была, где -то. Это ширина тротуара. Какая красота! Как мне это нравится! Как хорошо работает в выходной день! В будинку 46 скажете, що а арматура ви бачили там якось арматури? металевий арматур арматуру знаєте як це арматура Я по арматурі розумію, а ви намагаєтесь робить. відпочити Сьогодні на ніякої роботи Даршу. навіть арматуру зважати доб... да. зараз ми нічого не просили ви назад людям відпочивати Добре, роботовали говорю, я, я говорю, нормально. Ну, вы все говорите, защищаете, вы Нормально не умеете, не да, жить нормально не умеете. Что, что, что? Вы такие герой, вы кого защищаете? Да, да. Я никого не защищаю, я живу по закону, по демократии. Правильно, Прошел весь закон? Майдан и все остальное. Закон, в первых рядах. Вы, а зараз и воевать пошел добровольцем. Майдан, вы так... Расповедайте тут, я... я... что я... вы я... бываете. Расповедайте, да. Разберемся. разберемся. Сядем и спокойно разберемся. Так, разберемся. так, разберемся. так, так раз... вот Рыщи люди пришли с вами разговаривать. Пан Лисов нам уже обещал там клинику. Пан Лисов изменяет свои обещания. Пан Лисов обещал в детский садок.

я, да, я, так, я, я вынес вам показать, что еще было. Тобто, ну, там ну, подождите, ни парка, ни сказали, зоны, ни нам квартиры, квартиры, а Вы сказали, что продавали квартиру. говорили фонтан. Вот мы покупали квартиру с этим домом, с фонтанами, фонтанами с деревьями. Мы покупали там. свечку, вот сюда, Постройте а там дома. на месте свечки пятиэтажный одноподъездный дом. Да, Пожалуйста. Видите, вот здесь да, да, дом. А вот это не так исторично, дом в дом. Вы живете, у вас, наверное, что-то другое видно, а не кухня соседей, в трусах соседов. Я хочу Обаму, да Обаму я хочу. Ну и что? Я хотите, оба хотите, Обама ну Обаму хотите? Ну это меня держит. Ну что что? Все, там, будет он целый или частями, какие он у вас должен работы, должен просто еды ПВМ. Вызовите газ, Кассия. они проверят и вам расскажут. Кассия. Мне вам бесполезно что-то объяснять. Как только там появится башня ГАН, так будет ППР Пока он не нужен будет. Зачем мне та бумажка, которая мне не нужна? А если вы построите, а нормы будут все окажется, что нормы все-таки нарушены? Да, что тогда? ну а если вдруг будет? я вам обещаю, что будет больше пяти, если там будет хоть на один метр больше пяти этажей, я разберу Первый сломник, стадии П, который проходит в Сухиде. Там есть разрез дома. Есть разрез дома, в разрезе написано отметки. Абсолютно отметка 16,5 метров. Сюда мне пойти с ребенком? 40, тима, Я с ходить, Поцеловать это дом, нас, и не дешево. Это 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 не дешево. Это не дешево. А не дешево. Это не дешево. так не дешево. Это не дешево. Это не дешево. дешево. Это наши снатрия, мэр, цены дешевые. Правда? Это мы не могу москвич сказать нам был пусты я как могу зяться может давай-то измени вот держал очевидно если не мое парламент то если не мое не то зволяют и будем если давай если все то зволяется Дело в том, что у нас получается ситуация такая тоже интересная то есть окно в окно ну то есть формально там 25 метров но окно в окно мы когда стали просто посмотрели на насколько это вот комфортно и удобно то практически все видно, что происходит в квартире. Ну, то есть, э, да, закон предусматривает строительство дома 25 метров, но не под таким углом. То есть здесь прямой угол, и, ну, я не знаю, там, говорит, вчера мужчина сказал, говорит... Если у меня вдруг сядет батарейка в пульте от телевизора, могу попросить соседа, чтобы переключил. Здесь присутствуют жильцы жители... э... первых трех этажей, которых, и вторых этажей, которых, в принципе, даже вот в данный момент им солнца не есть, хватает. Они не очень не, не боюсь, хватает. Не боюсь, не боюсь, боюсь, не боюсь, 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 и они как переживают за то, что если построится еще дом, то солнце будет еще меньше. Либо его не будет. В связи с изменением проекта по каким-то не, ну, не, не, не там, нормы не прошло или что. Проект изменился. И эта свечка легла на землю. Площадь сразу за, застройки три раза увеличилась. Поэтому люди а, не получили, 48 не получил свою детскую площадку. А, 46 дробь 1 получил окна в окна, просто в упор. А, вот, а, про, про озеленение я даже как бы, ну, ну вообще нет смысла говорить, потому что ни одного дерева застройщик не высадил, ни одного. Дом может всплынуть от, от спички.